Ветер болтает. Батюшка зашел в грозовой фронт.
посадку, видишь, закатил купол вот так вот. Но круто, там вдали за вами такая молния. Ну, дождь идет. Дождь идет, он начинается уже, все. Буквально на высоте метров 50-70 уже капли. Да, он вот здесь чувствуется. Метров 50-70 вот высота капли. И вот иду, захожу на посадку, купол. Вот Заболтало. он трепится, трепится, трепится и вот так вот. То есть ветерок гуляет. Вон там молнии сверкают. Вон, как раз где мы с пасекой стоим, там дождь идет. Все, полет окончен. Всем Всем спасибо за внимание.